le temps du verbe, время глагола, le futur proche, будущее ближайшее время. Будущее ближайшее время выражает действие, которое произойдет сразу непосредственно после момента речи. Futur proche на русский язык передается при помощи таких понятий, как «я скоро», «я сейчас», «я собираюсь». Время le futur proche образуется при помощи настоящего времени глагола aller плюс неопределенная форма смыслового спрягаемого глагола. Je vais lire. Я собираюсь читать, я скоро прочитаю. Tu vas parler. Ты скоро будешь говорить, ты сейчас будешь говорить, ты собираешься говорить. Il va acheter. Он собирается купить, он скоро купит. Elle va dire. Она собирается сказать, она скоро скажет. Nous allons décider. Мы скоро решим, мы собираемся решить. Vous allez sortir. Вы скоро выйдете, вы собираетесь выйти. Вы сейчас выйдете. Ils vont voyager. Они собираются путешествовать, они скоро будут путешествовать. Elles vont quitter. Они собираются покинуть, они скоро покинут. Par exemple, например, Je vais manger une pomme. Я сейчас съем яблоко, я скоро съем яблоко, я собираюсь съесть яблоко. Je vais dire, я собираюсь сказать, я скоро скажу, я сейчас скажу. Je vais danser, я сейчас буду танцевать, я собираюсь потанцевать, я скоро буду танцевать. Je vais acheter, я собираюсь купить, я скоро куплю, я куплю. Je vais lire, я сейчас буду читать, я собираюсь читать, я скоро буду читать. Je vais crier, я буду кричать, я закричу, я скоро закричу. То есть действие всегда показывается ближайшее после момента речи. Tu vas manger une orange. Tu vas manger une orange. Tu vas oublier. Ты сейчас забудешь, ты скоро забудешь. Tu vas faire. Ты собираешься сделать, ты скоро будешь делать. Tu vas avoir. У тебя скоро будет, ты скоро будешь иметь. Tu vas boire. Ты выпьешь, ты собираешься выпить, ты скоро выпьешь. Tu vas mettre. Ты скоро положишь, ты собираешься положить. Il va manger une fraise. Он собирается съесть одну клубниченку, он скоро ее съест. Il va écouter. Он сейчас будет слушать, он собирается слушать. Il va comprendre. Он сейчас поймет. Il va répondre. Он сейчас ответит. Il va savoir. Он скоро будет знать, он сейчас узнает. Il va pouvoir. Он скоро сможет, он сейчас сможет. Elle va acheter une voiture. Elle va acheter une voiture. Она собирается купить машину. Elle va dessiner. Она сейчас собирается рисовать. Elle va louer. Она собирается взять в аренду, допустим, машину. Elle va poser une question. Она сейчас задаст вопрос, она собирается задать вопрос. Elle va laver. Она собирается мыть, она скоро помоет. Elle va entendre. Она собирается услышать, она скоро услышит. On va acheter des livres. Собираются купить книги или мы скоро купим книги. On va aller. Мы собираемся пойти, собираются пойти. On va prendre. Собираются взять, скоро возьмут, мы собираемся взять. On va crier. Скоро закричат. On va lever. Скоро поднимут или мы поднимем. On va éteindre. Скоро погасят или мы погасим, выключим свет, допустим. Nous allons acheter un ordinateur. Можно произнести и со связкой. Nous allons acheter un ordinateur. Nous allons saler. Мы сейчас будем солить, мы скоро посолим. Nous allons appeler. Мы собираемся позвать, мы скоро будем звать. Nous allons téléphoner. Мы собираемся позвонить, мы скоро будем звонить. Nous allons irriter. Мы сможем скоро раздражать кого-то, скажем, каким-то поведением. Nous allons goûter. Мы скоро будем пробовать, мы собираемся попробовать. Vous allez vendre la maison. Vous allez nager. Вы собираетесь плавать, поплавать. Vous allez bronzer.
Вы собираетесь загорать, вы скоро будете загорать. Vous allez attirer l'attention. Вы собираетесь привлечь внимание, вы привлечете внимание, вы скоро привлечете внимание. Vous allez dire la vérité. Вы собираетесь сказать правду, вы скоро скажете правду. Vous allez goûter cette soupe. Вы собираетесь попробовать этот суп, вы скоро попробуете этот суп. Ils vont acheter un melon. Ils vont tomber, они скоро упадут. Ils vont monter, они скоро поднимутся, они собираются подниматься. Ils vont donner, они скоро дадут, они собираются давать, отдавать. Ils vont battre, они собираются побить, они скоро побьют. Ils vont gagner 1000 euros, они собираются выиграть 1000 евро или они выиграют 1000 евро. Elles vont acheter des fraises. Elles vont valser, они собираются танцевать вальс. Elles vont embrasser, они собираются обнять, они скоро обнимут. Elles vont sortir, они собираются выйти, они скоро выйдут. Elles vont partir, они собираются уезжать, они скоро уедут. Elles vont dormir, они собираются спать, они скоро будут спать. Итак, подытожим. Что же такое время le futur proche? Из самого названия видно, что это будущее, ближайшее время, которое произойдет сразу непосредственно после момента речи. То есть я что-то сказал, и это действие может произойти сразу после. Поэтому мы на русский язык передаем время le futur proche такими понятиями, как «я собираюсь прийти», «я скоро приду», «вы собираетесь купить» и так далее. Образование довольно-таки простое, глагол aller в настоящем времени, плюс спрягаемый глагол, плюс смысловой спрягаемый глагол, тот глагол, который вы хотите спрягать. Eh bien voilà, je vais manger une pomme, tu vas danser avec Sophie, nous allons partir à Paris demain, etc., etc. Voilà. Voilà quoi. Вот что я хотел сказать по поводу времени le futur proche. Очень рад с вами общаться, спасибо. Merci beaucoup et à très bientôt. Merci beaucoup de votre attention, mes chers amis, et à très bientôt. Благодарю вас за ваше внимание. Пока. До скорой встречи.